Ну как поэнергичнее в четверг вечером? Ну что вы, блин, ну что? Я не всегда совсем покончил, я вообще завязал. Отдав последние долги, я выхожу на вокзал. Я не живо раскололась, в нем видна пустота. Я снова слышу тихий голос: занимайте места. Согласно куполевым билетам на все дается полчаса. Летим на новую планету, состав идет на небеса. Состав идет на небеса. Состав идет на небеса. Состав идет. Состав идет на небеса. Купе забито до отказа, как богатый косяк. Соседка светлила глазом, я шепчу: все пустяк. Ну, наконец-то начинается обратный отсчет. Веселый поезд отправляется в волшебный полет. Механик тычет палец в кнопку, соединяя